Приехали к нашему клиенту. Сейчас будем ему показывать, какие трактора для его участка больше подходят. Поехали на 107-м, клиента не устраивает боковой выброс. Дальше пробуем 339. Вот это трешка, А там последний. вот это семерка. Пересели на 339. Пробуем его в таких же суровых болотистых условиях. Показали клиенту работу с травосборником. Показали лайфхак без травосборника и попробовали с мульчированием. Клиенту устроил 339 модель. Классная вещь, мне больше нравится, чем